вечными Твоими неотъемлемыми мои дарования, жизнь нашу красивее, молитвами Пречистая Владычица наша и Богородица, и Пресвятой Марии, и всех святых Твоих, от века Тебе, благоугодивши, яко благ, и человека есть Бог и сил, и Тебе славу посылаем, и изначальному Отцу, со единородным Твоим Сыном, и с Пресвятым, и благим, и живопрящим Твоим Богом, ныне и присно, и во веки веков. Благодати человека, Духа, всегда ныне Христа, во веки веков.